Резеда Зарипова. Не дождетесь. Медведь оказался в больнице. О, как мне плохо! Стонал медведь. У вас что-то болит? Спросил ворон, врач. Чем же вам помочь? Спросили лисички-сестрички. Ничего не болит, ничего не хочу. И не хочу думать о том, чего не хочу. Стонал, подвывая медведь. Ему предоставили в больнице самую большую палату на троих, где он лежал один. Солнышко с утра до вечера светило в его окна. Птицы с рассвета и до заката пели для него свои лучшие песни. Пчелы каждый день приносили ему ароматный мед, а белочки вкуснейшие орешки. А еще в больнице работал охранником кот, который охранял припасы еды от мышей. Даже этот угрюмый кот каждый день приходил к медведю мурлыкать, чтобы поднять ему настроение. Ничего не помогало. Иногда медведь выходил из своей палаты, чтобы посидеть во дворе больницы, возле скамейки. На скамейке он сидеть не мог, потому что она сломалась в первый же день. Просто медведь решил на ней посидеть. И вот сидит медведь возле сломанной скамейки и нехотя посматривает на прогуливающихся волков, ежей, зайчат, лося со сломанной ногой. Вдруг медведь заметил одну пожилую зайчиху, которая пыталась поставить кресло, чтобы сесть в него. А кресло было для нее слишком большим. Да к тому же ножка ее застряла между перилами крыльца. Находящаяся рядом лисичка-сестричка предложила нашему больному медведю помочь пожилой даме, сказав: Я думаю, если вы поможете ей, то почувствуете себя получше. Медведь застонал. Что за бред вы несете? Я больной, я никакой, и сил у меня нету. Однако лисичка-сестричка настаивала. И, наконец, чертыхаясь, он проковылял в направлении зайчихи, помог ей освободить кресло, после чего поставил его так, чтобы она могла сесть. Зайчиха мило ему улыбнулась. Потом он вернулся на место и бухнулся прямо возле лисички-сестрички. А знаете что? Буркнул медведь. Мне это даже понравилось. Лисичка улыбнулась. Когда делаешь что-то полезное, всегда чувствуешь себя лучше. Медведь задумался, но лисичка прервала его раздумья. Видите, этот маленький и простой поступок помог вам почувствовать себя лучше. А представляете, как вы себя почувствуете, когда направите свои действия на более крупные дела? Медведь вновь задумался. И долго бы еще думал, если бы вы не позвали всех зверей на ужин. На аппетит медведь не жаловался. Ел много и с удовольствием. На следующий день, как только у него открылся левый глаз, он сразу же открыл и правый. Поднял одну лапу и тут же поднял другую. Пойду посмотрю, какие большие дела я могу сделать, подумал медведь. Возле больницы росли деревья, и старые, и молодые. Несколько сухих деревьев лежали, перегораживая тропинки и дорожки. Ого! Воскликнул медведь. Как раз моя работа. Он с трудом, кряхтя и тужась, поднял старое высохшее дерево и потащил с территории больничного парка. Потом второе, третье. Сбежались все сотрудники и ходящие больные. Как же так? Ведь вы больной, вы никакой! Верещала лисичка-сестричка.
Не надорвитесь. Осторожно. Прошу вас. Возмущался ворон-врач. Бедный наш Мишка. Жалели наперебой ежи, зайцы и волки. Думаете, медведь этого не слышал? Еще как слышал. Силище у него появилось. О-хо-хо-хо. За 3 дня очистили весь парк, даже скамейку починили. Правда, помогали все, кто мог. А через 3 дня ворон-врач сказал медведю: Вы вроде как будто и не больной вовсе. Не могу я вас держать в больнице. Рецепт от своей болезни вам известен. Можете отправляться домой и никогда больше к нам не возвращаться. Не дождетесь! протрубил медведь. Читал Юрий Павлов.